Звезды на небе витали меня в гробу. Что ж, не посетую, не прокляну судьбу. Это беда, не беда, мой друг, поверь. Равнодушный к тебе человек и зверь. Представь себе, вспыхнет страстью звезда. Ты же вдруг не сможешь ответить «да». Нет уж, если поровну любить нельзя, тем, кто любит больше, пусть буду я. Вечный поклонник, мне по плечу эту роль. Звезд, для которых я пустое место, ноль. Снова и снова, взгляд устремляя вверх, нет, не скажу, что одна мне милее всех. Если же все звезды погасит смерть, я научусь в пустое небо смотреть. Тьмы всеохватной я полюблю торжество. Надо привыкнуть. Только-то и всего. Looking at the stars, I know quite well that for all they care, I can go to hell. But on earth indifference is the least we have to dread from man or beast. How should we like it with stars to burn, with a passion for us we could not return? If equal affection cannot be, let the more loving one be me. Admirer, as I think I am, of stars that do not give a damn. I cannot, now I see them, say I missed one terribly all day. Were all stars to disappear or die, I should learn to look at an empty sky and feel its total dark sublime. Though this might take me a little time.